Аркадия держала рядом с собой лишь самых преданных людей. Тех, кто был готов на все ради своей королевы. Даже выключить солнце, если то требовалось ее величеству. Она назвала их Орденом Нового Мира. В штабе работали, не покладая рук, разыскивая уцелевших после катастрофы. И спустя некоторое время поиск принес результат. Капитан доложил, что в Стрэнджервилле, в районе Шейди Эклс, спутники обнаружили движение. Причем вовсе не то, что было характерно для зараженных. Немедленно отправьте туда шпионов. Пусть разведают обстановку. Капитан, уже заручившийся доверием королевы, аккуратно спросил, что могло послужить причиной, по которой Аркадия решилась поквитаться со всеми. О, Джеймс, принеси мне кресло. С чего бы начать? Знаешь ли ты такое местечко под названием Сулани? Это живописные, утопающие в зелени острова. Там всегда тепло и солнечно. Бирюзовая вода так и манит окунуться и смыть с себя солнечный жар. А пляжи неустанно привлекают любителей позагорать. Меня сейчас стошнит. Ежегодно на Сулане отмечается традиционный праздник лета. Обычно он проходит вечером, когда солнце садится за горизонтом, и на пляже по всему берегу разжигаются костры. Как же я любила этот праздник. До одного злосчастного дня. Я родилась и выросла на Сулане. В отличие от всех, кто там жил, моя кожа была невосприимчивой к солнцу. Настолько, что в одночасье сгорала, стоило мне провести на улице даже пару минут. Я сразу же превращалась в копченого поросенка. Так меня и прозвали – Свинюшка. Аркадия появлялась на улице лишь под вечер, когда на острова опускалась благостная тьма. Конечно, никто не хотел дружить со Свинюшкой, покидавшей свое логово лишь ночью. Став чуть постарше, Аркадия начала посещать занятия балетом, просто чтобы задерживаться после уроков и не выходить из школы в разгар дня. Но вот как вышло, балет стал для нее настоящим открытием. Это грация, драматургия в движениях, спектакль во взмахах рук. Она трепетала каждый раз, надевая пуанты. Другие девочки завидовали ее таланту, особенно эта несносная Нэнси Картер. А я и правда была талантлива настолько, что учитель предложил мне станцевать на традиционном празднике лета. Поскольку обычно праздник проводился вечером, она, не раздумывая, согласилась. Только представьте себе, черное небо, полное звезд, ночной прибой и белый лебедь, танцующий на фоне волн. Сказочно красиво. Но сказка всегда остается лишь сказкой. В день моего несостоявшегося триумфа мне объявили, что праздничная программа с выступлениями перенесена на полдень. Дело в том, что к вечеру в Сулане должна была прибыть какая-то мерзкая жрица, чтобы провести ритуал у костра. Аркадии ничего не оставалось, как выйти на сцену прямо под солнцем. Она начала танцевать. Во время танца Аркадия вдруг почувствовала, как ее кожа раскалилась до красна. Ей никогда не забыть ужасающих взглядов зрителей. Они жалели меня? Возможно. Но вдруг кто-то из толпы крикнул: «Смотрите! У нее так обгорел нос!» А уши? Посмотрите на ее уши! Они такие красные, как 2 ломтика болгарского перца! А потом раздался голос той самой Нэнси Картер. Указывая на Аркадию пальцем, она крикнула: «Свинюшка!» Аркадия готова была сгореть со стыда, но не смогла. Она и так уже сгорела на солнце.
С того самого дня я разрабатывала план мести. Поначалу я хотела это сделать только с Сулани, но потом поняла, за мои тронутые чувства поплатиться должен каждый. Это еще не конец. Звучит устрашающе. Это правда, да. Всем Мурашки по коже. Всем большой привет, дорогие друзья. Привет. Это Стас. И Лёша. И мы продолжаем проходить задание под названием «Бункер», и это вторая серия челленджа. В самом начале Аркадия рассказала свою историю, рассказала, почему она вдруг рассердилась на весь мир и стала такой. И еще она предупредила, что это еще вовсе не конец. Что же она, получается, задумала-то еще? Учитывая вот эту историю, может быть, она вообще хочет погасить солнце генератором погоды, как вот она и сказала, как вот было сказано, Слушай, что да. хотят ее приспешники погасить солнце. Ведь правда, тем более генератор погоды есть в игре, да, мало ли, что она хочет с этим сделать. Да, может, и добралась. А в конце прошлой серии у нас в бункере случился неприятный инцидент. Те самые люди, которых Аврора и Дрейк поселили у себя в бункере, оказались зараженными. Упс, какая неожиданность. Нет, ну вообще мне казалось, что если мы их добавим в свою семью, то они перестанут быть одержимыми. Тем более они там помылись перед тем, как в бункер зайти. Ну да, был дезинфицирующий специальный душ, но не тут-то было. Еще они стали превращаться в таких же монстров, из-за которых произошел апокалипсис, и нам теперь нужно с ними что-то сделать. Мы пока не решили, что делать. Ну, давай пойдем уже вниз тогда, под землю, в наш бункер, и будем думать, как нам быть дальше. Все постепенно. Итак, мы в бункере. Аврора с самого утра здесь упражняется со своим световым мечом, который она нашла у нас в прошлой серии в одном из заброшенных зданий. Слушай, а какое прикольное... Тренажер классный. Представляешь, такой гравитационный шар, и ты должен отбиваться с помощью меча светового. Классно. Мне кажется, такой бы начали продавать на каком-нибудь китайском маркетплейсе. Отбоя бы не было от такого товара. Ну, прикольно, да. У нее еще и фитнес повышается в связи с этим. Она развивает свой навык фитнеса. Я бы тоже хотел такой тренажер. Правда, я занимался бы пару раз, наверное, и успокоился. А в это время Дрейк, ее муж, он на столярном столе делает клумбы, потому что в прошлой серии Аврора понаходила разные овощи, фрукты, там травы какие-то, их теперь можно здесь посадить. Ну что, нам надо еще сказать об изменениях, которые у нас здесь произошли, пока они тут занимаются своими делами. Мы купили больше солнечных батарей, потому что действительно те 3 батареи, которые мы купили, не давали никакого эффекта и не давали света в нашем бункере. Да, теперь у нас с каждой стороны солнечный есть по ряду световых батарей. И ура-ура, это эффект как-то принес. Да, и такие турбины мы тоже купили ветряные, чтобы они тоже гнали, там давали энергию какую-то, видимо. Чтобы у нас вентиляция была, чтобы энергия была. В общем, мы обеспечили себя всем самым необходимым, чтобы продолжать комфортную жизнь под землей. Да, еще мы приобрели электрический генератор. Но запустить пока мы его не можем, он вроде бы тоже должен давать электричество в бункере, потому что нам нужно топливо. Во-первых, у нас нет специальных средств, которыми можно было бы его завести. А еще здесь можно добавить биотопливо насекомых. Ну да, именно поэтому мы приобрели здесь специальные фермы для насекомых. Сейчас здесь нужно кого-то завести, и вот здесь тогда топливо, получается, можно будет собирать и добавлять в наш генератор. Например, можно каких-то жуков здесь завести. Разводить бомбардиров звучит весело. Ну, давай попробуем. Правда, денег-то осталось у семейки не так уж много. Мы все потратили. Ну, знаешь, мне кажется, в апокалипсисе не самое страшное, когда у тебя нет особо денег. Наверное, тут ценится теперь что-то... О, это что такое? Ну вот, видишь, все, теперь эта ферма готова. А почему они... прям по домику ползают? Ну вот так вот. Раз в сутки они должны будут давать какое-то топливо. Можно отсюда будет собирать. Так, Дрейк одну клумбу уже сделал. Пусть делает тогда следующую. Как бы эти насекомые сами не мутировали, то представляешь, они превратятся в каких-нибудь... в какой-нибудь другой вид вот этих вот жуков, которые атаковали планету и нападут вот, на нас. Да, может быть такое. Давай вообще посмотрим, что здесь Аврора собрала у нас в заброшенном доме, в какой она проникла. Здесь какой-то гель для симуляции почесывания животик. Там это для собак что-то. Снижает стресс у собак. Так что... Ну,
Тогда продаем его за 0 симиллионов. Очень выгодная сделка. Да. Отлично. Она нашла какое-то лекарство. Вот здесь шпинат у нее есть, запретный плод Растамана даже, где она вообще его добыла. Интересно. Ну, кстати, смотри, стоимость у него неплохая. Ну, а вообще много она чего хорошего ты нашла? Вот, например, картонный танцпол продаем, он вообще нам не нужен. Игрушки. Она их, конечно, пособирала там в доме, но зачем они здесь ей нужны? Да игрушки и нет, не нужны, конечно. А, вот смотри, пиццу она еще нашла. Помнишь? Смотри, она немножко благоухает. Да, пицца... Ну, любая пицца сырная, она и должна благоухать немножко так. Кстати, вафельница очень даже неплохо. Хотя, сможет ли она готовить на вафельнице? К сожалению, нет, потому что нет электричества. У нас же тут все испытания включены. А и здесь тоже, к сожалению, нельзя. Ну ладно, пусть пока стоит, посмотрим. В принципе, одну клумбу можно пока вытащить из багажа, которую Дрейк уже сделал, да, и что-нибудь сюда посадить. Например, лук и картофель. Ну что, самое главное для того, чтобы супчик сделать какой-нибудь. Ну да, сейчас Дрейк сделает еще одну клумбу. И мы посадим еще лук и картофель. Нет, Остальное нам не нужно. мы посадим вот грибы, еще есть шоколадная ягода, плод граната даже можно посадить. Но сегодня у Авроры предстоит еще одна вылазка. Она сегодня пойдет в супермаркет, который недалеко здесь находится. Он заброшен уже, но вполне возможно, что и в супермаркете она тоже что-то найдет. Ну, там тоже наверняка разруха, он наполовину разграблен, но даже вот сейчас в дом мы когда приходили, казалось бы, ну чем-то можно было бы поживиться, да, она нашла и пиццу, и танцпол, и игрушки. Да, давай достанем еще одну клумбу, Дрейк сделал. Так, вот устанавливаем еще одну. И сюда тогда посадим, может быть, какой-то шпинат, Ну и давай что-нибудь вкусненькое. шоколадную ягоду. Да, что-то десертное же нужно все-таки. Так, а Дрейк пока продолжает также создавать садовые клумбы, нам надо гранат еще посадить. Ну и завтракать нужно идти. И вообще нам нужно что-то с ними делать, вот они здесь стоят. А это тот самый вор, который в прошлой серии пробрался к нам в бункер, и не знали мы, что с ним сделать, поэтому его закрыли здесь зараженными. Оказался он не съеденным, но покусанным. Покусанным и стал точно таким же, как и они. Мне кажется, их нужно выгнать. Вот выгнать их надо, но что нам с ними делать? Они все в состоянии одержимости до сих пор. Они, наверное, так и будут. Как они будут в нашем бункере жить? Это как-то нелогично получается. Да, они еще постоянно будут хотеть есть, а это будет у нас тоже, между прочим, накладная история, кормить этих еще. Когда они будут одержимы, они будут нас съесть. Да. А когда они будут неодержимы, они будут нашим холодильником пользоваться. Но они вообще сюда заразу могут принести, поэтому давай-ка от них избавляться. Да, ненадежные соседи. Так, мы на секунду откроем дверь, чтобы они отсюда ушли, потому что все. О, и нормально пошли, глянь. А она куда? Почему она растворилась где-то здесь? Вот и можем ли мы после этого доверять этим людям? Конечно же нет. А куда она делась, кстати? Правда, куда она исчезла? Не знаю, как-то она так вот исчезла. Понятно. Ну, в общем, мы их гоним из бункера и гоним вообще с нашей территории. А нашей безжалостности и беспринципности нет границ. Авроре сейчас нужно завтракать и уже отправляться тогда на новую вылазку. Да, мне интересно посмотреть, как выглядит супермаркет и что там интересненького. Да, поэтому сейчас быстренько Аврора перекусит свой не могу выговорить. В общем, Постапокалиптический. бургер. Да. Кстати, хорошее название какое. Мне кажется, у такого бургера должна быть какая-нибудь заправка с острым перцем. Сделаю заметку себе на будущее. Вот. И смотри, теперь Аврора, кстати, один из мечей, которых она нашла, она отдала Дрейку, у него синий меч такой, а теперь они вместе могут тренироваться на световых мечах и развивать свой уровень фитнеса таким образом. Ну и, кстати, я так понимаю, что с этим мечом теперь никогда нельзя будет расставаться, потому что любая вылазка сулит какое-нибудь столкновение с кем-то. Такое вполне возможно. Да, он теперь у нее всегда будет с собой. Все, Аврора облачилась в скафандр, пора выбираться наружу, на поверхность. Ну и что ж, пойдем тогда, да, к супермаркету. Давай посмотрим, где у нас тут расположен он. Так, вот он. Вот,
Это старое заброшенное здание, тоже уже. Но все равно мне нравится посткапитализм. Я не могу. Это сегодня слово мне явно не дается. Даже вот эти вот шарики, которые растут, которые тоже, между прочим, токсичные какие-то, да? Они, да, это плохое растение. Даже они выглядят очень симпатично. Интересно, я, наверное, не буду повторять попыток, да, произнести постапокалиптический мир. Сегодня как-то это не мое слово, это антислово дня. Ну вот, видишь, тут продолжают ходить. В очках. Она в сторону Авроры, что ли, идет? А давай мы в другую просто. Все, Аврора уже ушла вот оттуда. Это хорошо. Так, как-нибудь бы нам добраться до супермаркета с минимальными потерями. Супермаркет был покинут и заброшен. На полках еще лежали остатки продуктов, то, что не успели расхватать уцелевшие. Проходя мимо витрин, Аврора слышала, как ее шаги гулким эхом раздавались в пустом помещении. И кажется, этот неосторожный звук привлек чье-то внимание. Это были они, слуги королевы Аркадии и разведчики Ордена Нового Мира. И кажется, встреча с ними не предвещала ничего хорошего. Ну что ж, кажется, Аврора сумела побороть этих слуг королевы Аркадии. Да, враг-то был повержен, конечно, но побежали они скорее жаловаться всего к Аркадии. Наверное, да. Теперь они выяснили, что здесь есть жизнь. Да, и подкрепление отправят сюда, скорее всего, или кого-нибудь еще. Но Аврора сейчас находится в супермаркете. Пока сюда кто-то не пришел, ей нужно быстро здесь осмотреться, похватать все, что здесь есть, что можно с собой унести, и возвращаться домой, чтобы рассказать обо всем Дрейку. Да, давай посмотрим, что здесь. Тут куча всяких баночек. Тут какие-то банки, почему-то они неактивны. Может, это тут удобрения какие-то? Мы их даже с собой взять не можем. Ну, раз не можем, то и что тут сделать? А вот и виноградик смогли взять, отлично. Вот какие-то баночки, смягчающий бальзам. Так, тоже мы не можем его взять, а если она его применит... вон грибочек мы можем взять. Она применила смягчающий бальзам. А теперь у нее будет костюм очень мягкий. Сыр. Сыр кладем тоже к себе в багаж. Морковка. Слушай, у нас прям мы пришли в супермаркет и действительно прям хорошенечко затарились, получается. Помидоры. Что тут у нас еще есть хорошего? Вот какие-то напитки, смотри-ка. Старые, наверное, напитки. Сможет она его выпить? Да, смотри-ка, шипучка, может пить. А пусть Аврора попробует выпить. Что это вообще такое? Это что, там клубника, петрушечка? Овощи и фрукты. И смотри, у нее выходит такое действие, как будто она покупает это все. Но она же в супермаркет пришла. Да, конечно. Здесь лежит книга, которая называется «Королева Нового Мира». Название многообещающее. Она называет себя королевой Аркадии. С тех пор, как по всему миру распространилось ее послание, в котором она объявила об окончании всего, что нам дорого, Аркадия неоднократно подтверждала свои слова действием. Сперва это были насекомоподобные люди, разнесшие заразу по всему свету. А теперь ее поддерживает Орден Нового Мира, а его участники пытаются установить всех, кто остался жив. Мы, живые, должны оставаться в своих бункерах и подвалах и никогда не выходить наружу, иначе их датчики нас обнаружат. Стоп, что это? Кажется, я слышу, как кто-то приближается. Я буду стоять до последнего. Кажется, тот, кто писал эту книгу, тоже встретился со слугами королевы Аркадии, как и Аврора в супермаркете.
Да, как-то этот супермаркет прям привлекает приспешников ордена. Не самое безопасное место. Какие у нас бровки ходящие. Это ресницы. Ресницы. Ну а что, игра от первого лица. Мне нравится, да. Интересно выглядит. Ой, это у нас тут козочка. Интересно, козочка, наверное, в шоке. Козочку надо, наверное, покормить. Сколько Зачем она ее здесь кормить? была? Нет, ее не надо кормить, ее надо в багаж просто положить. Мы можем козочку уже в багаж положить, правильно? Посмотрим. Наверное, нет. То есть тут просто козочка, да? Мы можем ее обменять, например, на ингредиенты, овощи или фрукты. Давай ее обменяем на семиллиона или что-нибудь такое. Мы ее на 4 семиллиона, между прочим, покормили. Да, мы, к сожалению, ее не можем взять с собой. Но, к счастью, можем обменять на семиллиона. Вы уверены, что хотите обменять это животное на ингредиенты? Да? Прощай, козочка. Да, это жестокий новый мир. Посылка уже в пути. Нам надо дождаться будет еще посылки. Интересно, и кто к нам придет? Курьер, что ли? Смотри, вот и книга, кстати. А если к нам придет курьер, нам придется его добавить в свою семью. Сколько проблем от одной маленькой козочки. Надо было ее менять на семиллионы. Точно. Так, давай посмотрим, что это за книга. Книга называется «Слабость королевы». Пока меня не нашли, я могу сделать запись. Королева нового мира сильна, но все же уязвима, как и все. Говорят, что она подчиняется лишь своему учителю балетных танцев, который нещадно бранит ее за каждый промах и каждое неправильное движение. По словам одного приближенного к ней источника, когда-то она жила на острове Сулани. Именно там ее овладел гнев, который привел к мести всему человечеству. Что же такое с ней произошло? Ну, в принципе, мы теперь знаем, что с ней произошло. Может быть, к ней был настолько несправедлив учитель, да? Хотелось бы предположить по этим романам, но нет. Оказывается, это все вот так вот произошло. Достаточно комично, трагичным событием. Да. И еще одна запись здесь есть, которая называется «Тем, кто услышит». Меня зовут Аркадия, и это мое послание. Это сама Аркадия написала. У тебя есть шанс стать частью нового антиутопичного мира. Борьба бессмысленна, я все равно выиграю. Но ты можешь служить на благо своей королевы, если отречешься от всего, что тебя связывает с прежним миром, и присягнешь мне на верность. Решайся. А что, может быть, бросим все? Бросим все и пойдем к Аркадии? Да. Надо подумать над этим. Может быть, сегодня Аврора не вернется домой? Ну а что такое приглашение? Мне кажется, даже оно заманчиво немножечко звучит. Ну а что? Это зато было бы интересным сюжетным поворотом у нас. Ну что, здесь, наверное, сделать больше нечего. А балкончик? Покажи, что тут на балконе Здесь еще. много мусора. И уже стемнело, кстати, на улице. Нам бы уже отсюда по чуть-чуть как-то... Вон зараженные ходят. Тут еще и прям на крышу совсем можно подняться. Ну, тут ничего такого, только мусор. Но, кстати, здесь недалеко от супермаркета находится дом Рокси. Вот он. Давай-ка, может быть, заглянем туда на секундочку. Давай прям на секундочку, потому что уже темнеет, и хочется как-то побыстрее домой прийти, чтобы нас не застигли врасплох. Аврора прибыла к дому Рокси. Ну, кстати, хочется сказать, что его минимально как-то задел апокалипсис. Ну, тут вот какие-то прорехи на крыше все равно есть. Ну да, но дом, смотри, кстати, достаточно прилично выглядит. И окна не побиты, и все. Сад, конечно, сколько тут богатств. Сад запущен. Но плодов, к сожалению, нет. Аврора их не может взять. Жаль. Я бы с удовольствием бы прихватил парочку. Но тогда давай зайдем и посмотрим, что здесь вообще есть. Итак, Аврора заходит в дом. Здесь, конечно, темно. Света нет. На полу тоже какие-то прорехи уже. Ну, поскольку времени достаточно прошло. Но, тем не менее. Ну, кстати, все равно дом сохраняет уют какой-то. И даже... Ой, там что-то на столе испортилось немножко. Да, конечно. Тут все попортилось уже давно. Фотографии сколько здесь висят. Это сестра Авроры, Рокси, старшая ее сестра. Славное было время. Это же Персиваль со своей супругой, с Либерти. Да, так повспоминать, посидеть, да, вместе с Авророй здесь. Сколько всего произошло. А тут лежит записка для Авроры. Давай-ка скорее прочитаем.
Я была в супермаркете, когда начался хаос. Все словно сошли с ума. Не понимая, что происходит, я бросила тележку с продуктами и помчалась домой, к семье. Но вдруг увидела кошмарных существ, нападающих прямо на улице посреди дня, и поняла – это точно обернется катастрофой. Мне нужно было добраться до дома как можно скорее, но когда я все-таки вбежала внутрь, то обнаружила его пустым. Мужа и детей не было, куда они подевались, не знаю. Аврора, если ты найдешь это письмо, знай, что я отправилась на их поиски. Надеюсь, мы когда-нибудь еще встретимся, сестра. Но мы тоже надеемся, что когда-нибудь они смогут встретиться, но, видимо, так и получилось, что Рокси со своей семьей не соединилась. Ну, всех вон как застал врасплох, да, если так можно сказать про апокалипсис, когда он может, да, не застать врасплох. Всех застал и раскидал по разным уголкам мира. Давай посмотрим, что у Рокси есть в холодильнике. Может быть, нам тоже можно что-то с собой взять. Ну, здесь пусто. Ничего нет. Кстати, вот Рокси. Это она еще на нашей неделе была, когда... Да, когда такой была серия нуарных роликов. Прикольно получилось. Да, эта фотография хорошая. здесь висит до сих пор у нее в доме. А вот еще одна записка, которая называется «Для Рокси». Рокси, в Стрэнджервилле объявлена тревога, нас с детьми эвакуируют. В центре города есть бункер недалеко от самолета. Мы будем ждать тебя там, приходи скорее. Ну, получается, она эту записку не нашла, не увидела, да, они разминулись, а может быть и все-таки увидела. Может, и увидела, это, видимо, ее муж написал ей, пока она в супермаркете находилась. Да, и она еще для Авроры успела написать. В общем, интересно, запутанно. Может быть, они встретились все-таки. Ну, короче, теперь мы знаем, что, видимо, муж Рокси находится где-то в центре Стрэнджервилля в бункере. Но не знаем, где сама Рокси. Ну, может быть, она их нашла. Может быть, она куда-то еще отправилась. Но сейчас время позднее, тогда на Вообще, следующий да. На следующий день Аврора сможет сходить в этот бункер и проверить. Да, а сейчас все-таки уже поздно, и я предлагаю возвращаться домой. Аврора вернулась домой. День, конечно, сегодня был тяжелым. Ей даже пришлось вступить в схватку с членами Ордена Нового Мира. И я думаю, что это еще не последняя схватка совершенно точно, раз они сбежали и знают теперь, что здесь есть такой боец, который может им дать отпор. Перед тем, как спускаться в бункер, конечно, Аврора смывает в себя всю радиацию, которая находится снаружи. Но она очень сегодня притомилась. Ну да, ей пора ложиться спать уже, потому что время, в принципе, позднее. Но много чего она нашла сегодня. Да у нас теперь целое богатство, можно вообще не выбираться из бункера, я считаю. Но здесь только в основном какие-то напитки одни. Что Ну, с ними почему? делать? Вон помидор есть, виноград, Ну это да, какие-то морковка. овощи, да. Смотри, у нас какой выбор, я как считаю. Мы можем либо остаться в бункере, еще наделать клумб, либо Аврора сейчас вспоминает про то послание Аркадии и отправляется к Аркадии. Вот надо будет подумать над этим. Но, как Нет. говорится, да, утро и вечер мудренее, да, сейчас Аврора поспит немножко, а с утра соберет вещи и пойдет к Аркадии. Ну я думаю, что не будет она все-таки вступать в Орден Нового Мира. Но поскольку Аврора легла спать, пусть тогда Дрейк посадит все овощи, которые она тут насобирала. Он пока не так сильно хочет спать. Он только получил впервые навык садоводства. Ну, клумб у нас-то особо-то и не было, там наверху ничего не повыращиваешь, поэтому неудивительно, что он только сейчас его приобрел. Но вот те самые слуги Аркадии, которые обнаружили все-таки Аврору и напали на нее в супермаркете, они наверняка уже вернулись к себе в штаб. И сейчас там, наверное, происходит что-то интересное. Я думаю, что там сейчас бурное обсуждение того, как действовать дальше. Скорее всего, сейчас сюда отправят спецотряд или кого-нибудь еще, чтобы разобраться с теми, кто выжил. Так что нам сейчас не сдобровать. Не будем гадать, давай посмотрим, что там происходит. Разведчики Ордена Нового Мира вернулись в штаб, чтобы доложить королеве о своей находке. Обстановка следующая. В Стрэнджервилле в районе Шейди Эклс действительно есть выжившие. На холме среди разрушенных зданий расположен вход в бункер. Сколько их там, установить не удалось. Но известно одно. Судя по отпору, который получили шпионы, выжившие представляют большую угрозу для Нового Мира. Аркадия велела позвать к себе своего лучшего солдата. Когда тот прибыл, она сказала, что отправляет его на особое задание. Солдату предстоит проникнуть в бункер, что расположен на высшей точке Стрэнджервилля. Но нужно соблюдать осторожность. Все, кто там находится, слишком опасны.
Однако Аркадия уверена, что лучший солдат ее не подведет. «Объект будет ликвидирован», — сказала Рокси. Она немедленно выдвинется к указанному месту с наступлением темноты.